нас ждет героя, и каждый вечер на заплеванном пирсе толпа туристов Нуара упорно идет на пристань, будто в 20 лет, и заняться нечем, можно шить сарафаны, играть на флейте, завести канарейку, учить английский, но на море с заката приходят. На море с заката приходит ветер, и по морю бегут голубые искры. Она едет на поезде и автостопом, чтоб на пирсе бездарно потратить лето. Море очень ревнует, оно утопит корабли с парусами любого цвета, и целует колени ее и плечи, и выносит к ногам золотые кольца. Я прекраснее неба, могучий вечер, приходи же ко мне, ничего не бойся. Она ждет героя, и целый месяц ни один капитан не бросает якорь, и море бьется в истерике. Море бесит и мечтает уже научиться плакать или стать котенком на синей крыше, пароходиком с погнутую трубою, чтоб она его тоже могла услышать и купить билет, и забрать с собою. По ночам ей снятся морские кони, а с утра так надо причала лужи. Море сыплет жемчуг в ее ладони, он холодный и гладкий, и ей не нужен. Она ждет героя, сентябрь скоро, Айвазовский вокзал, духота и гомон. Но когда она возвратится в город, силуэт корабля проплывет над домом. Она ждет героя, она ждет героя.